Ага, here. Доброе утро, ребятки. Начало 8. И мне уже доставку сделали. Это новая тумбочка будет под телевизор или стол. Так что мне какая радость. Мне цветочек порадовал. Ой, какой ты красивый хибискус. Ты красотулечка. У меня сегодня будет очень загруженный день. Ребятки, посмотрите, что я вчера делала. Переставляла все горшочки. Подготовила балкон. И не только балкон, а комнату. Поподымала все стулья. Ребята, мне предложили услуги клининговой компании бесплатно. Представляете? То есть ребята проходят обучение. Теорию они прошли. Теперь им нужна практика. У меня для этого все есть. Разбег для мечтаний просто. Огромный балкон. Квартира, в принципе, двухкомнатная плюс зала. 2 ванные комнаты, 1 туалет и кухня. Я согласилась предоставить, как говорится. Но меня предупредили, это займет намного больше времени, чем профессионалы. Потому что ребята только проходят тренинг, учебу. То есть обучение они будут проходить у меня в квартире. Я повелась на эту авантюру, потому что это бесплатно. И в то же время поможет мне побыстрее закончить с уборкой, потому что генеральная практически уже близится к окончанию. Самое главное, у меня балкон. Он огромный, у меня витражные окна плюс здоровенный балкон, а у них все есть для этого, чтобы помыть балкон. Знаете, длинные щетки, какие-то шваброчки. В общем, только по этой причине я согласилась. А что из этого выйдет, посмотрим. Ну и печка. Печка огромная. У них какое-то суперсредство есть, которое вроде бы как попшикал и протер тряпочкой, и у тебя духовка вся чистая, как вроде бы только с завода. Ну, посмотрим. Буду снимать в процессе, покажу. Все-таки выброшу эту свечу. Это гималайская соль, свечка. Смотри, что с ней происходит. Это какой-то ужас, какой-то кошмар. И она просто она просто на руках. Но это же не должно так быть. Благо одно, что она была недорогая, дешевая. Смотри, она просто тает на глазах. Животных у меня нет. На балкон выставить. Но птицы же не будут ее клевать. Что выброшу? Не знаю. Тяжелая, огромная, смотри. Она просто тает. Девчонки уже выехали. Хочу быстро поставить себе чай. Чай. Большую кружечку. Надеюсь, ученики из них хорошие. 7 человек едут, ребята. 7 человек. Смотри, какая у меня красота расцвела. Хибискус. Сделала его домашним. И он прекрасно себя чувствует. Ой, ребята, не знаю, что будет, но надеемся на хорошее. Надеемся на хорошее. Мне самое главное балкон помыть. Ну и какой он большой, огромный. Ох, забыла лиану вчера полить. Поподымала цветы от окна, немножко убрала. Подымала лампу, этот цветок подняла. Не выспалась. Стулья поподымала. Здесь холодильник полный. В общем, я сделала простор для уборки. Хочу, чтобы кухню хорошо почистили. Тумбочки. В тумбочках мне ничего не надо, хотя они в тумбочках тоже убираются. Мне просто
стены, шкафы снаружи и духовка. Самая главная духовка. Сейчас чай сделаю. Понаслаждаюсь немножко. Не знаю, сколько им придется ехать, сколько им в пути придется ехать. Не спросила, это единственное. Глажку подготовила им, потому что они тоже гладят. Они, по-моему, все делают. И гладят, и в холодильнике убираются, и даже есть готовят. Разные кухни мира. Не знаю, что за чудо-компания такая. Конечно, хорошие помощники, но я знаю, что мне надо, что мне нужно от них. Вот, так что ждем с нетерпением, ждем. Чай завариваю сразу в чашке. Мне нужен крепкий, чтобы проснуться. Поздно легла, рано встала, вот тебе последствия. Чашка у меня большая, на 500 или 600, по-моему, милли. Добрячая. Пусть немного заварится, а потом добавлю молока.